Декабрьское утро было очень тихо, очень снежно, зимний свет сквозь низкие, но бледные облака лился неяркий, и кругом все казалось. Кротким, бесшумно взрывая не успевшие промерзнуть белые, глубокие снега, мелькали санки вдоль Царицына луга. По сторонам расчищенной аллеи возвышались сугробы. Закрывая высоко стволы черных деревьев, с веток, отягощенных белым покровом, порою мягко и бесшумно падали снеговые хлопья. Когда серая, голодная ворона задевала сук своим крылом, порою и с небес, с особенно низко проходящего облака, вдруг начинали медленно опускаться мягкие, точно ничего не весящие пухлые хлопки. Серовато-белая даль на Неве, за Невой была туманна и тиха.